Это должна быть будущая плиточка. Сейчас идет процесс. 2 дня уже я работаю над этой плиточкой. Вот. Потому что отвлекаюсь на семейно-бытовые вопросы, на учебу, на проектирование и на дизайн остальных всех включающихся элементов в сам проект. Вот такая плиточка пока на данный момент у нас. Вот размер моей руки, ладони, и вот плитка.